Каждую неделю на телеканале БСТ загорается красная кнопка. Мы не боимся резких вопросов и прямых ответов, ведь только в споре рождается истина. С вами Евгений Романов и программа «Красная кнопка». Здравствуйте. Обсуждение законопроекта о платных парковках вызвало жесткие споры в Государственном собрании Курултая Республики Башкортостан. Мнения разделились, ведь с одной стороны Уфа захлебывается в автомобильных потоках. Ну а с другой стороны сбор денег с населения всегда вызывает определенный социальный протест. Платить нельзя, откладывать, куда поставить запятую. Попробуем решить в этой программе сегодня. Представляю вашему вниманию, уважаемые телезрители, наших спикеров. Слева от меня Вячеслав Рябов, заместитель председателя комитета Госсобрания Республики от фракции ЛДПР. Здравствуйте, Вячеслав Владимирович. Добрый день. Справа Рустем Байзитов, председатель Совета общественного проекта «Безопасные дороги», доцент УГАТУ. Здравствуйте, Рустем Байронович. Добрый день. Итак, мнение наших спикеров сегодня, так жестко достаточно обозначу, и вы уже будете варьировать и объяснять их в ходе всей программы. В целом Вячеслав Рябов у нас против платных парковок, да? Возможно, есть какие-то другие решения. А Рустем Байронович считает, что необходимо создание платных парковок. И тоже в ходе программы сегодня объясните. Я напоминаю, уважаемые спикеры, что у вас будет лимит времени по минуте у каждого. Нажимая красную кнопку, если вы превышаете этот лимит. Для вас, уважаемые телезрители, как всегда в нашей программе есть вопрос. Это надо ли создавать платные парковки в Уфе? Да, нет, отвечайте. Телефоны видите также на своих экранах. Раз уж все понятно, давайте начнем. Смотрите прямо сейчас. Город просто не приспособлен сегодня. Нет парковочного пространства, где бы ввели эти платные парковки. Нужно же что-то делать. Действительно, поток автомобильный растет. У людей, несмотря на то, что вроде все бедные, денег не хватает, а машин становится все больше и больше. Именно вам, федеральным законом, законодательному собранию, дано право определять, какие будут тарифы, какой будет порядок. Вы знаете, а сколько парковочных пространств создано в историческом центре города за последние 10 лет? Ни одного. Городу просто как воздух необходимы парковочные места. А вот вопрос ее монетизации, наверное, сегодня, наверное, преждевременно. Первый вопрос. Платные парковки за, против? Объясняем свою точку зрения. Кто начнет? Наверное, давайте, раз мы выступаем. Вячеслав Владимирович. Мы считаем, что на сегодняшний день данный законопроект это преждевременный, если в частности говорить про город Уфу, ввиду того, что город просто не приспособлен сегодня. Нет парковочного пространства, где бы ввели эти платные парковки. Мы понимаем, что сегодня будет создан некий оператор, частная компания, которая будет заниматься, честно говоря, сбором денег. А страдать будут наши автолюбители. Тут цель какая законопроекта? Если пересадить на общественный транспорт наших граждан, то нужно заниматься развитием общественного транспорта. Мы сегодня видим, что реформа идет, но идет очень медленно. И очень много жалоб поступает граждан о том, что... Вы имеете в виду транспортную реформу? Транспортная реформа, да. Если мы хотим действительно, чтобы наши граждане пересели на общественный транспорт. Но мы сегодня видим, что в утренние часы и вечером автобусы битком, и многие люди просто-напросто не могут уехать. И для того, чтобы сегодня их развивать, обратите внимание, в центре города, нет парковок. Соответственно, они будут устанавливаться там, где сегодня либо запрещена стоянка, либо остановка. Спасибо. Рустем Байронович. Действительно нет места для парковок. Как быть? То, что сложная дорожная ситуация в городе Уфе, особенно в исторической части города, это безусловно. И, безусловно, то, что это связано и с нарушением парковочного пространства. Может ли современная Уфа с большой плотностью транспортных средств, 400 автомобилей на 1000 населения, существовать в режиме бесплатной парковки? С моей точки зрения, безусловно, нет. Эту простую истину многие города мира постигли давно. В США первые парковочные паркоматы, так называемые, были введены еще в 30-х годах прошлого века. Франция, это 60-е годы прошлого века. Тогда у них уровень автомобилизации 400 был тот, к которому мы пришли сейчас. Сейчас они в 2 раза выросли, и мы тоже к этому придем. Сможем ли мы идти другим путем? Найдем ли какой-то свой механизм? Это вопрос не политики, это не вопрос не эмоций, это вопрос чисто математических расчетов. Голая математика. Здесь нужно знать один критерий. Какое количество общедоступного асфальта
дорог, ну, за исключением проездов и так далее, приходится на один автомобиль. Ну, действительно, Вячеслав Владимирович, нужно же что-то делать. Действительно, поток автомобильный растет у людей, несмотря на то, что вроде все бедные, денег не хватает, все время на социальных пособиях, а машин становится все больше и больше. У каждой семьи по одной, по две Введением машины. парковок платных мы не решим эту проблему. Мы, наоборот, усугубим это. Но вы представьте, будет платная парковка. Люди, для того, чтобы не платить деньги за парковочное пространство, они будут куда машины ставить? Во дворы. Соответственно, будут жалобы от местных жителей о том, что им и так некуда ставить это транспортное средство. А тут еще приезжие люди с других районов или городов будут парковать у них машины. Просто на сегодняшний день нет возможности у нас организовать платную парковку. Вы для начала создайте парковочное пространство, а потом постепенно можно вводить. Это вот по аналогии с того, что вот ввели ответственность за парковку на газонах, собрали с людей денег, там порядка 20 миллионов, били себя в грудь, инициаторы законопроекта, что эти деньги будут направлены там, на благоустройство дворовых территорий. Вот прошло, 2 года практически прошло уже. Ни одного парковочного места не было создано. Ну, нет, зачем? Благоустраиваются территории. По крайней мере, вот по себе просто сужу. У нас во дворе отличная парковка появилась. Теперь все помещаются. Вы по программе, там различные программы существуют. Целенаправленно. А откуда деньги-то? Деньги-то Вот эти деньги за счет штрафов, которые были собраны. Спасибо. Ну, действительно, да. Кстати, вот чтобы в центре построить парковку, где вообще ее можно построить? Только под землей, если. Но это наверняка очень дорого. Вернусь все-таки к своим доводам голой математики. Путем несложных математических расчетов у нас в городе Уфе на каждое транспортное средство приходится 25 квадратов общедоступного асфальта на одно транспортное средство. 25. Для сравнения, в США это порядка 200 квадратных метров. В Европе это порядка 100 квадратных метров. То есть, что мы имеем? Если все автомобили, а мы еще будем расти в их количестве, единовременно выйдут на улицы города, мы получим, простите, автомобильное лежбище. Многосуточный коллапс, через который, допустим, Европа проходила в 60-е годы. Ничего нового в этих механизмах как таковых нет. Автомобильного счастья мы не добьемся, это утопия. Америка четко это показала. Был такой выдающийся градостроитель Роберт Мозес, который сказал выдающуюся фразу в свое время. Хотите ездить на автомобилях, следуя Генри Форду, платите деньги, мы построим такие города. Последняя минута. Ну давайте, вот вы тут Америку приводите. Америка далеко-далеко за океаном. Возьмем опыт других субъектов Российской Федерации. Даже вопрос пополнения. Тут же задача какая стоит у инициаторов законопроекта? Пересадить всех на общественный транспорт и пополнение бюджета. Вот опыт других субъектов показал, что максимум в год муниципалитеты получают 10 миллионов рублей. Это максимум. Все остальное зарабатывает оператор. То есть это просто очередной закон по отъему наших денег у нашего населения. Не решит эту проблему. Поэтому, была же вот на сегодняшний день была огромная ошибка север с югом трамвайные пути. Разорвали. Сейчас идет разговор о том, что необходимо строить эти трамвайные пути. Но на сегодняшний день уже требования другие, градостроительные, и будет намного сложно реализовать этот данный проект. Поэтому необходимо все-таки нацелено на развитие общественного транспорта, троллейбусов, трамваев, автобусов. Слушайте, в Москве же пришли к платным парковкам. Посмотрите, что происходит там, где платные парковки. Там коллапс. Во-первых, давайте не будем лукавить. Здесь стоит вопрос о федеральном законе об организации дорожного движения и принятии его в Республике Башкортостан. Я не понимаю, когда депутат, допустим, в законодательном собрании говорит, что примут и так далее. Как раз это сейчас является вашей компетенцией, вашим правом. Во втором чтении сейчас, насколько я знаю, принят. И именно вам, федеральным законом, законодательному собранию, дано право определять, какие будут тарифы, какой будет порядок, каким образом будет работать механизм использования вот этих платных парковок. Так примите соответствующий закон на территории Республики Башкортостан. То есть, я так понял, закон-то принят уже, платные парковки появятся? Во втором чтении, он только во втором чтении. Нет, вы говорите федеральный Существует закон. федеральный закон 2017 года об организации дорожного движения 443, который уже предусматривает платные парковки. Во многих субъектах это работает. В Москве это работает. Иначе бы Москва уже бы захлебнулась бы, соответственно, в пробках. А субъектам предоставлено право определить механизм, цены, тарифы. Иногда смотришь, ведь сытый голодного не уразумеешь. Поэтому я считаю, я депутата поддерживаю, он прав. Надо здесь сначала продумать, сделать это парковки крытые,
открытые, все это. После этого принимать решение, платный или не платный. Вот тогда мы А то у решим нас этот получается вопрос. как с мусорной реформой, да? Да, мусорная Приняли, реформа, а вот толком то же ничего... самое же. Мы должны определить, какие цели. Потому что федеральный закон дает право, а не обязанность. Вот это главный вопрос. Второе. А какие цели? Пропускная способность реально она не вырастет. Потому что для жителей все равно будет бесплатное. Значит, сужение все равно произойдет. Но оно будет, может быть, чуть меньше. Второе. Вы знаете, а сколько парковочных пространств создано в историческом центре города за последние 10 лет? Ни одного. Вот давайте мы говорим о законах. Правильно их надо исполнять. Начнем Верховный суд Республики Башкортостан. У него должно быть парковочных мест 400. А сколько там парковочных мест? Вдоль дороги, по-моему. Не, у них нет парковки Нет вообще парковки как там. таковой. Ну да, я говорю, вдоль дороги они Вот, стоят, то там же все самое. забито. Все. Взять учебное заведение, вот БГУ, УГАТУ. А где парковаться? Вот давайте вот просто возьмем обычный случай, кейс, да? Приехал преподаватель на университет, на работу. Он отработал 6 часов. Там, если я не ошибаюсь, около 100 рублей за час предполагается. Вот считайте, 600 рублей он с кармана вынет. Потому что вопрос стоит не просто, он не хочет ехать на общественном транспорте, он иногда просто не может. А перехватывающих парковок нет. Он живет за Уфимье, Нагаево. В 95-х годах было в Уфе разработано парковочные места, вот так, и вот. Где этот пропал-то? Вот этот генплан размещения там парковочных мест. Ну, Нет, тогда никто и сейчас бросили это его разные там. чуть-чуть И вот реальности. и там было предусмотрено, если открытые стоянки, там, значит, там можно было потом дом построить внизу подземные. Понятно. А где Спасибо. вот это? Мы Спасибо. забываем то, что делаем. Да, спасибо. Почему-то у нас исчезли полутона. То есть у нас белые-белые, черные-черные, либо за, либо против. Целиком полностью поддерживаем доктрину Уралгазиловича. В первую очередь необходимо провести научные исследования, изыскательской работы. И городу, мы все видим, необходимы парковки. Уже жизнь поменялась, да, действительно увеличивается количество автотранспорта. И не решив логистические вопросы, вопросы транспортной доступности, в том числе и пешеходные, любых связей, да, которые обеспечивают нормальное функционирование городской среде. Мое мнение, вот личное, наверное, да, городу просто как воздух необходимы парковочные места. Этот вопрос требует отдельного, обособленного проработки, включения наших профессиональных сообществ. У нас много талантливых людей, которые найдут любые решения. А вот вопрос ее монетизации, наверное, сегодня, наверное, преждевремен. Понятно, что должно быть окупаемость, да, любого процесса. Но в первую очередь мы говорим о формировании городской среды, гражданского общества, социума, проживания людей, комфортного проживания наших людей. Поэтому парковки нужны, но вопрос монетизации, наверное, надо рассматривать отдельным блоком, отдельной статьей, разговаривать о субсидиях, которые могут быть предоставлены там, государственной властью, понятно, да. либо частным бизнесом. Далее в программе. Самая главная задача платной парковки – регулировочная. Сделать таким образом, чтобы можно было регулировать пропускную способность. У муниципалитета точно не будет столько денег для того, чтобы реализовать этот проект. Соответственно, будет заключено какое-нибудь концессионное соглашение с частным инвестором, у которого есть деньги на это. И этим будут заниматься частные предприниматели. Это, естественно, это во всем мире так. И как бы мы ни С хотели... другой стороны, это лучше, чем заберут на эвакуаторе твою машину. Потом Нет, будешь её я еще раз покупать говорю, на за эвакуаторе... штраф. Заказчику отдали квартал, проект застройки, он там 2 дома поставил и убежал. Никаких там парковок, ничего нет. Есть опасения, что платные парковки, как уже говорили, превратятся в частный бизнес. Что по этому поводу можете сказать? Ну, так и есть, превратится в частный бизнес. Будет зарабатывать оператор. Ну, давайте, первая минута ваша, да. Будет зарабатывать оператор, а от этого страдать будут наши граждане. Будет сотни обращений опять о том, что, вот
правильно же здесь говорят, что негде их размещать, эти платные парковки. Они будут установлены там, где сегодня паркуются машины. То есть либо знаки, где стоянка и остановка запрещена, будет А в установлен... центре вообще есть места такие? У меня такое ощущение, что кроме вот Советской площади... Гостиный двор щас- у нас единственное парковочное место, гостиный дворе. Но в обеденный перерыв она Ну, все же в забита. гостиный двор не съедутся со всего центра исторического. Там, мне кажется, надо несколько парковок строить. Разумеется, нужно, необходимо. Ведь муниципалитет давно мог построить муниципальную парковку, допустим, в дневное время собирать как определенную плату, а в вечернее время, ну, вернее, днем бесплатно, а в вечернее время, чтобы люди оставляли свое транспортное средство на ночь. Ну, мы сегодня видим, нет просто. Ну, нет земли на сегодняшний день. Мы сегодня видим, как сегодня идет строительство в центральной части города, жилье. Да, напротив пятиэтажек. Напротив, да. Ага. Спасибо. Рустам Байронович, ну действительно, а где строить-то? Если строить просто парковки даже платные? Ну, во-первых, давайте не будем лукавить. Мы говорим про историческую часть Уфы, которая застраивалась достаточно давно. Здесь есть специалисты в архитектуре, которые значительно больше меня в этом понимают. И знают, что по градостроительным нормам, когда в 90-е годы, в 80-е годы планировалось парковочное пространство, тогда уровень автомобилизации был 80 автомобилей на 1000 населения. Это был норматив. И 180 при достижении, там, ну, когда, как говорили, мы в коммунизм войдем. Сейчас в 4 раза больше. То есть тогда вопрос так остро не стоял. Во-вторых, многие здания в исторической части города – это исторические здания, они охраняются законом. То есть мы находимся в той дилемме, когда само пространство очень сложно. Это вопрос не финансовый даже. Даже мы 5 шоссов, бриксов проведем, все равно этих денег не хватит, нам этого пространства не хватит. Теперь насчет платных парковок. С моей точки зрения, это не задача лишить его права личной мобильности, то, что предоставлено ему Генри Фордом. Задача не уязвить человека, а привить ему нормы нормального транспортного поведения. Вячеслав Владимирович? Ну, смотрите, цель законопроекта – разгрузить центральную часть нашего города. Вот этот законопроект, он не сделает этого. От него будет только хуже. До того момента, пока не будут построены парковочные пространства. Только после этого можно рассмотреть вопрос о введении платных парковок. И мы с вами почему говорим о центре города? А возьмите другие районы города там. Ведь то же самое будет. Постепенно вводиться платные парковки везде. И Ну, опять в же, Сипайлово, в северной части можно найти место, по крайней мере. вот у муниципалитета точно не будет столько денег для того, чтобы реализовать этот проект. Соответственно, будет заключено какое-нибудь конституционное соглашение с частным инвестором, у которого есть деньги на это. И, соответственно, он махом реализует этот проект. Установит там эти паркоматы и так далее. Ну, сбор денег проблему это не решит. Почему не думаю, что эти деньги могут идти в бюджет? Но я же вам привел практику из других субъектов. 10 миллионов рублей. Вторая минута. Точно так же могу привести практику. Горячо обсуждались камеры видеофиксации, которые по принципу государственно-частного партнерства во многих субъектах были. В Республике Башкортостан, благодаря депутатскому корпусу, благодаря правительству, все камеры видеофиксации отдали кому? Государственному предприятию, Центру организации дорожного движения, и все деньги идут в бюджет. Дорожный фонд. Как будет работать этот закон, я еще раз повторюсь, это в первую очередь, как решат наши депутаты, каков будет механизм, какие тарифы и какой будет порядок, кто будет определять оператор и так далее. Давайте начнем, что не депутаты, а в частности Секундочку, уже вторая исполнительная минута у власть Рустама Байроновича. Вячеслав Владимирович. Ну, понятно, давайте, третья минута Исполнительная ваша. власть будет решать это, понимаете? Мы сейчас примем этот закон, а исполнительная власть будет уже там нормативно-правовые акты принимать. На самом деле, все-таки я хочу сказать, что задача платных парковок абсолютно, многие ошибаются, это не фискальная задача. Вопрос не сбора денег. Там где-то муниципальные, часто это бывают социальные практически проекты. Самая главная задача платной парковки – регулировочная. Сделать таким образом, чтобы можно было регулировать пропускную способность и работать с заторами. То есть это механизм регулирования транспортного потока. Ну, то есть вы считаете, что ничего Это страшного, если общемировая это частные практика, руки это не придумано. в частные руки перейдет, ничего страшного в этом нет. Бизнес платит налоги, это те же самые деньги, и на развитие инфраструктуры Как всё будет пойдет. прописано в законе, так это Так все и так и будет, регулировано. Можно провести параллель, знаете, то же самое закон ответственности за парковки на газонах. То же самое. Закон приняли, люди взвыли. А взвыли почему? Потому что у них придомовые территории не приспособлены. У них нет парковочных мест, а административная комиссия приходит и штрафует. Я вам сейчас говорю, около 20 миллионов собрали. Где эти деньги? Куда их потратили? Целенаправленно должно. Вот это то же самое будет абсолютно. Реализация этого данного законопроекта будет абсолютно то же самое.
Ну, на самом деле, парковочных мест в кварталах сделано очень много. Я соглашусь с вами, на примере там, своего квартала сделано действительно очень много. И парковочные места появились. Насчет правильного использования бюджетных средств, ну, тут я ничего не могу сказать. Это вопрос не моей компетенции. Но, тем не менее, голая математика, и, к сожалению, это прагматизм. Как говорят врачи, по жизненно важным показателям. Мы придем к этому. На самом деле вопрос он неоднозначный. Всегда должна быть альтернатива. То есть, если мы говорим про платные парковки, соответственно, должны быть и бесплатные, о чем мы и говорим. Но ими тоже нужно и удобно пользоваться. То есть, если человек работает в центре города, приезжает поставить машину, у него некуда, он наворачивает круги, проблема. Вариантов никаких нет, либо платить деньги, которые уходят куда-то непонятно за что, и опять по какому тарифу. То ли это частник, который ставит как, для того, чтобы отбить свои затраты на объект, который он построил, то ли это цена фиксированная, которая, опять же, кого-то устраивает, кого-то не устраивает. Вообще сейчас разрабатывается у нас генплан города, в котором должны быть определены места под парковки, под многоуровневые, подземные и надземные парковки. Сейчас генплан на стадии завершения. Будет очередное публичное обсуждение, в котором этот вопрос, наверное, мы опять поднимем и более детально будем обсуждать. Опыт зарубежных подобных, скажем так, проблем, он действительно существует, и от этого мы никуда не денемся. Вопрос, как правильно найти вот этот баланс всех участников процесса. Вот в этом проблема. Мы должны подготовить систему, понять, что она будет работать эффективно, и после этого уже подходить к условиям эксплуатации. Для нас надо разрабатывать иные системы градостроительной документации. То есть, во-первых, почему люди едут? Надо, во-первых, создать условия, чтобы люди знали, что вот где у нас плотно, застройки больше не было. А у нас же, посмотрите, точечная застройка в исторической части города идет, и в результате вот эта ситуация ухудшается. И вот это моменты, потому что ситуация какая? Вот, например, в соответствии с проектом около часа можно будет оставить около детского сада, там, школы. А школьные собрания сколько идут? Больше часа. И? Значит, с людей будут брать. А этим будут заниматься частные предприниматели. Это, естественно, это во всем мире так. И как бы мы ни хотели... С другой стороны, это лучше, чем заберут на эвакуаторе твою машину. Потом Нет, будешь я еще раз говорю, на эвакуаторе, понимаете, там, где запрещена стоянка, она и будет запрещена. Это просто там, где еще можно, они поставят определенный ценник, который ты поставил, приходишь, с тебя там 100 рублей, там 200 рублей, 800 рублей. И это не решение проблемы. Это просто обострится ситуация. Те, которые едут на машинах, они не пересядут на общественный транспорт. Мы сегодня с вами обсуждаем тот момент, как сделать центр города удобнее для наших граждан. И каршеринг, аренда автомобиля поминутно, это также является одним из элементов общественного транспорта. Совершенно верно. Да, и в наших условиях, в той редакции закона, которая есть сейчас, про каршеринг абсолютно ничего не сказано. То есть, как это будет сейчас, что клиент приехал в центр города, то есть удобно доехал, оставил автомобиль, но за парковку, получается, уже будем платить мы. И, соответственно, вы покупаете место на парковке и ставите там автомобиль. Мы как нормально. бизнес, да, получается, будем нести огромные определенная убытки. социальная ответственность, ничего страшного. В такой редакции закона, скорее всего, мы не сможем существовать в городе Уфа. Сегодня тоже обращались к опыту других. Мне кажется, в центре вас самокатчики переплюнут. Электросамокаты, да. Ну, самокаты тоже наши, поэтому все в порядке. Все же. Продолжим мысль. Сегодня, да, уже затрагивали другие субъекты Российской Федерации, да, опыт соседних регионов также нужно рассмотреть. Например, в той же Казани также присутствуют платные парковки, но у них прописано взаимодействие с каршерингом. То есть там есть определенная там сумма, которую, да, там платит каршеринг, и спокойно горожане могут оставлять на этих платных парковках, не неся дополнительных затрат. То есть я призываю, наверное, все-таки здесь
рассмотреть этот вопрос, возможно, поинтересоваться мнением бизнеса такой ниши, как, например, наша, да, то есть учесть все интересы. Все-таки нашим сервисом пользуются десятки тысяч горожан, именно Уфы, и плюс это удобно для тех, кто приезжает в наш город, как туристы. Спасибо за ваше мнение, но мне кажется, у вас номер в очереди еще очень такой большой. Там сначала надо первоочередные какие-то проблемы решить, хотя бы план появился, чтобы... Вот заказчику отдали квартал, проект застройки, он там 2 дома поставил и убежал. Никаких там парковок, ничего нету. Вот с этого начинать надо. Местные органы власти должны контролировать и требовать. Далее в программе. Все-таки никто не говорит о тотальных платных парковок. Во-первых, будет альтернатива. Для того, чтобы тот, кто инициировал законопроект, прочувствовал сам на себе, что такое платная парковка, вот было бы целесообразно исключить этот пункт и о том, чтобы те люди, которые придумали законопроект, приезжая на работу, платили за эту парковку. Если у нас не будет платных парковок, как мы видим решение проблемы с транспортной перегруженностью? Потому что, ну, по прогнозам аналитиков, Уфа может стать в ближайшие годы просто в один большой транспортный коллапс. На самом деле платная парковка – это всего лишь стимулирующая мера. Не нужно никакому оператору отдавать эти платные парковки вот в тех процентах, как вот вы говорите. Да? Я думаю, что депутаты, которых, опять же, мы избирали, должны это отрегулировать. А что нам тогда делать, если у нас не будет платных парковок? Как мы видим решение проблемы с транспортной перегруженностью? Потому что, ну, по прогнозам аналитиков, Уфа может стать в ближайшие годы просто в один большой транспортный коллапс. И все. Что делать? Что предлагаете? Первая минута. Развивать общественный транспорт, сделать его доступным, удобным, чтобы в любое время пассажир знал, что продает к определенному времени автобус садится и доезжает с точки А в точку Б. Сегодня, к сожалению, этого не происходит. И люди, очень много жалоб сыпется на этот счет. Но это надо заставить человека пересесть с личного транспорта на общественный. То есть пожертвовать своим комфортом, да, и ездить только на общественном транспорте. Там Ну, была как-то года 3 Если назад человек концепция... работает с 8 до 6, и он понимает, что приезжая на работу, он в течение дня никуда не отъезжает, ему будет удобнее доехать до работы на общественном транспорте, спокойно сел. Мне кажется, вам возразят, скажут, я сам знаю, как мне удобнее. Нет, ну послушайте, здесь в целях экономии даже можно говорить о том. Какая экономия, что? Да. То, что касается парковок, я абсолютно соглашусь с присутствующим в зале по поводу полутонов. Все-таки никто не говорит о тотальных платных парковок. Во-первых, будет альтернатива. Во-вторых, депутатам предоставлено право регулировать тарифы на этих платных парковках, в том числе делать их бесплатными в определенные часы суток, как это реализовано в Казани. Где-то дороже, где-то дешевле. То есть, если у вас, к примеру, офис на Заки-Валиди, вы приезжаете, там 1 час, деловая встреча, там пообедать, как говорится, допустим, 1 монета будет стоить. Если вы хотите простоять 8 часов здесь, то будет уже не 8 монет, а 28. То есть город должен вам сказать, что не надо приезжать сюда на машине и создавать препятствия. То, что касается общественного транспорта, абсолютно соглашусь. Но кроме этого, абсолютно соглашусь и с присутствующим здесь представителем средств личной индивидуальной мобильности, такой как каршеринг. Это, по сути, соединение мобильности, комфорта там, машин Форда и, соответственно... Вот, если вернуться к проекту закона, то, что вы говорили о том, что регулирование стоимости там, по выходным дням, это все здесь прописано, бесплатно и так далее. Вот здесь есть очень хорошая статья «Право бесплатного пользования платной парковки». Здесь описывается возле медучреждений, образовательных, в том числе государственных и муниципальных госорганах. Вот для того, чтобы тот, кто инициировал законопроект, прочувствовал сам на себе, что такое платная парковка, вот было бы целесообразным исключить этот пункт и о том, чтобы те люди, которые придумали законопроект, приезжая на работу, платили за эту парковку. Вот это будет справедливо. А то они себе здесь указали бесплатное. Вот пускай начнут с себя. Испытают на себе все траты. Вот это будет справедливо. Давайте точнее до конца читать. Я ни в коем случае, простите, не защищаю там чиновников, коим сам не являюсь, да? Но тем не менее, во-первых, в проекте закона сказано о промежутке времени, 60 минутах.
То есть 60 минут вы можете приезжать на социальные объекты бесплатно, медицинские, там, здравоохранение, образование, гос. Если больше, то вы будете платить. Какой промежуток времени бесплатного? Естественно, это депутатский корпус определяет. Кроме этого, депутатский корпус может определить и категории льготных граждан, кто вообще не может не платить. Это их право. То есть маломобильные группы населения, инвалиды там, и так далее, и тому подобное. То есть совершенно согласен, все-таки здесь должен быть баланс. В любом случае этот инструмент нужен в часы пик, на особо загруженных участках. А как он будет грамотно работать, как он рационально будет работать, этот механизм платных парковок, вот над этим, конечно, нужно сообща работать и заниматься этим, этой рутиной. Спасибо. Завершающая минута, да. Тут вот для реализации данного законопроекта необходима дорожная карта, которая бы расписывала, понимаете? Вот мы сейчас, этот закон будет принят, отдадим на откуп муниципалитетам. И вот дорожная карта, что все-таки будет? Я знаю приблизительно сейчас, где уже будут платные парковки, это Ленина, Революционная, Цирюпа, то есть самые загруженные участки, где находятся у нас госструктуры. Но, опять же, я говорю, будет платная парковка, будут забиты все дворы ближайших домов. Жители будут жаловаться на то, что им самим некуда стоять. А люди, приезжающие с районов. И поверьте мне, оператор, частное лицо будет, наймет эвакуаторы частные, будут работать быстро, молниеносно. Ну, понятно. Ну, а какая альтернатива? Давайте без общественного транспорта. Преждевременно законопроект. Все, 3-я минута, последний вас. Абсолютно согласен по поводу развития общественного транспорта. Не соглашусь, что ничего не делается. Может быть, это громко сказано, но тем не менее, все-таки транспортная реформа у нас идет. Сложно сразу все решить, когда десятилетиями не занимались. Сейчас, во-первых, очень много приобретено подвижного состава крупноформатного, с большой провозной способностью. Вы видите, наверное, там глава республики постоянно ключи вручает. То есть повышение пропускной способности с точки зрения борьбы с заторами. Кроме этого, введена безналичная система, транспортные карты, то есть вводятся умные остановки и так далее. Понятно, что вопросов там еще масса, но тем не менее движение реально вперед есть. Согласен, быстро это не делается, но кто-то к этой реформе шли годами. Мы, к сожалению, пока мы начали просто поздно. Вот о чем идет речь. Спасибо. Итак, последний вопрос, пожалуйста. Кто не говорил, выскажитесь. На самом деле платная парковка – это всего лишь стимулирующая мера. Она стимулирует людей отказаться от личного автомобиля в пользу общественного транспорта. Да? Вот вы говорите, давайте без общественного транспорта, давайте не будем о нем говорить. Кто заставит? Заставлять никого не надо. То есть нужно создать такую систему. Платным в центр города Нет, нужно сделать такую систему, которая будет удобнее, проще в использовании, эффективнее, чем использование личного автомобиля. Приезжая в Москву, вы едете на метро или на личном автомобиле? Ну, большинство ездит на метро. Приезжая в аэропорт, вы едете на Аэроэкспрессе или по пробкам добираетесь на автомобиле? Вы едете, наверное, на Аэроэкспрессе. То же самое как бы и в Уфе. То есть, если будет создана вот эта система, у нас Ради Фаридович как бы это одна из первых тем, которую он затронул, придя на пост главы республики. То есть, трансформация, модернизация системы общественного транспорта в Уфе. К сожалению, до сих пор как бы, эта история буксует по определенным причинам, потому что есть уже сформировавшаяся система, которую никто не хочет менять, точнее, многие не хотят менять, она многих устраивает. И вот, допустим, история там недавно с трамваем, я не знаю, наверное, обсуждалась, где его пускать, да, где связать снова север с югом. Вот почему-то с основной магистрали, проспект Октября, трамвай почему-то передвигается на Комсомольскую, да, то есть абсолютно гораздо менее, точнее, загруженную улицу, которая, снизит в разы эффективность этого наиболее эффективного вида общественного транспорта. Вот задайте себе вопрос, почему так происходит, да? Да. Поэтому я считаю, что платные парковки, да, сейчас, наверное, время не пришло их вводить, потому что не создана альтернатива. Но, в принципе, эта история как бы вполне рабочая, действующая, да. По поводу создания парковок в центре города. Вот вы говорите, что нет мест. Ну, вот буквально недавно у нас Советскую площадь превратили из парковки, точнее, сейчас превращают, идет реконструкция, и почему-то проектом подземная парковка не предусмотрена. И во что превратится это общественное пространство? Оно превратится в парк, окруженный 2-3 рядами парковочных мест. То есть все дворы будут забиты. Сейчас администрация... Ну вот и говорим поэтому, что нет мест для парковок. Оно было.
Понятно было. Оно было на Советской площади. Но И никто там, не где мешал подождите, старые никто не памятники мешал, стоят культурные, тоже никто нет не места. мешал муниципалитету сделать подземную парковку. Двухуровневую, трехуровневую, 10-уровневую, понимаете? То есть все застройщики, которые до этого момента, вот мы занимались, например, проектированием гостиного двора, я помню, вот, с Робертом Валерьевичем и с Институтом Башкиргражданпроект. И половина парковок Верхний торговый резиденс и гостиницы Holiday Inn ссылались на Советскую площадь, что вот у нас резервная парковка, отлично, где она сейчас, ее нет. Где сейчас они будут, рассматриваются проектом межевания новым, территории внутри двора жилого дома там, по Советской, внутри административных зданий Госстрой, Госкомтранса и еще где-то там на красной линии планируют высадить там многоуровневую этажерку. Но это же неправильно. То есть вопрос в чем? То есть как раз нужно сначала подумать. Действительно, от этой проблемы мы никуда не уйдем. Все мировые города, такие достаточно крупные, уже давно действуют по этой схеме. И мы же сейчас не говорим о том, что платные парковки ведутся повсеместно. То есть в любом практически городе есть некая ступенчатость или ярусность, да, введения платных парковок. Опять же, у меня мнение, что не нужно никакому оператору отдавать эти платные парковки вот в тех процентах, как вот вы говорите. Да? Я думаю, что депутаты, которых, опять же, мы избирали, должны это отрегулировать, как сказать, в пользу жителей пользоваться. И если приходит частный оператор, то он эти платные парковки должен либо построить, либо каким-то образом благоустроить те еще места, которые возможно под них отдать. Тогда да, тогда еще можно как-то рассматривать этот вопрос. И опять же, это должна быть некая дорожная карта, должны быть определенные места, должны быть определенные инвесторы, да, ну и тому подобное. А вводить это сейчас, ну, скажем так, я бы даже сказал, там, в течение 2021 года, ну, наверное, действительно преждевременно. Потому что, во-первых, очень много вопросов, даже вот судя по разговору спикеров и по высказываниям наших экспертов, которые действительно как бы они не то что не отработаны, мне кажется, даже никто не приступал к их рассмотрению. Вот мы говорим постоянно, что недостаточно места, кругом памятники. Ну, опять же, мировая практика говорит о том, что под любым объектом можно сделать подземную парковку. Под множество памятников, которые в Европе существовали 200-300 лет, существуют многоярусные парковки. Ну, слушайте, у нас, оказывается, и метро в Уфе можно сделать, просто это очень дорого будет. Безусловно, это вопрос экономики. То есть, поэтому у нас, кстати, была программа «Народный гараж». Года, наверное, лет 5 назад. Она очень, больше, наверное, даже, очень серьезно обсуждалась, но она, к сожалению, ни к чему не привела. Как раз рассматривалась, по-моему, система и автоматизированных парковок, и подбирались площадки под многоуровневые парковки. В итоге ни одна парковка подобная не была построена. То есть везде вопрос экономики, цены. Потому что для любого застройщика, когда он делает тот же самый жилой дом, подземные стоянки – это, ну, траты денег. Потому что средняя цена одного машинного места в подземном уровне порядка 500 тысяч. 500 000, да. Да. А ему нужно же еще хотя бы какие-то деньги вернуть. И, соответственно, он не может реализовать эти парковки, и они мертвым грузом у него висят. Как было уже сказано, что в многих новых жилых комплексах стояночные места заполнены, дай бог, на 10%. То есть вот как раз это вопрос инвестиций, вопрос вливания денежных средств. К вопросу, откуда возникает дефицит парковок, вот особенно в центре, да, уже коснулись застройщиков, застройки районов и почему у нас как бы появляются эти муравейники, а парковок не хватает. Вот это появляется по простой причине, вот, по которой Андрей Владимирович сказал, то есть никто не хочет строить парковки, и в соответствии вот с прошлыми, с действующими, точнее, нормативами разрешалось большую долю парковок располагать в радиусе там 800-метровой
первой доступности, и поэтому застройщики все ссылались там то на соседний квартал, то на соседнюю парковку, и в итоге там на Советскую почту уже ссылались просто все, кому не лень. Сейчас есть, в разработке, точнее, находится на стадии согласования проект нормативов градостроительного проектирования города Уфы. Новый документ, который вместе вот с генпланом и с корректировкой ПЗЗ, правил землепользования и застройки, должны как-то изменить подход к освоению территории городской. И там как раз прописал разработчик, что все парковочные места должны находиться в границах участка освоения. То есть теперь исключается... Строишь дом, построй парковку. Да? Хочешь дом, построй парковку, хочешь большой дом, построй большую парковку, и соответственно, там, по нормам расчета. И вы знаете, застройщики очень сильно сейчас напряглись по этому поводу. И идет очень такой массированный накат там, на глав архитектуру, на разработчиков. Все говорят, нет, вы что, вы хотите там инвестклимат в городе подорвать, вы хотите там все испортить. Плохой документ, убирайте его, да. И просьба, может быть, население, депутаты, общественность как-то выразить свою позицию по этому поводу, потому что вроде бы правильное решение, но сейчас оно может быть Спасибо. Еще раз убедился в том, что вопрос требует научного подхода, доктрины. В первую очередь должно быть задействовано профессиональное сообщество архитекторов, людей компетентных, и самое главное, чтобы эти архитекторы проще проживали здесь, знали всю специфику региона, были в первую очередь горожанами и гражданами этого города, тогда эти вопросы будут всеобъемлюще раскрыты. Ну что, тогда завершаем. Я так понимаю, что так или иначе мы все равно плавно движемся к платным парковкам. Нет? Безусловно, у нас просто нет другого. Другого выхода нет. Что там делать? Вводить платный город, запрещать определенным номерам по четным, нечетным дням въезжать или пользоваться общественным транспортом, как в Китае, допустим? Другой вопрос – это сделать очень гибко, прислушиваться к людям, сделать это грамотно, дифференцированно, использовать как прогрессивные, так и регрессивные методы. Я понял, да. По-человечески просто отнеситесь к этому вопросу. И, Да. в общем-то, ваши прогнозы, примерно когда у нас платные парковки появятся? Как вы думаете? В октябре, я думаю, уже принято в среднем чтение, и уже муниципалитеты начнут создавать. То есть не 2 года. Уфа в этом плане быстро пойдет. Ну что ж, давайте поставим на этом точку. Спасибо вам большое за ваше экспертное мнение. Вячеслав Владимирович, Рустем Байронович. Я напомню, уважаемые телезрители, что сегодня мы обсуждали организацию платных парковок в Уфе. Вопрос спорный, собственно говоря, проблем тоже много, но все они, возможно, когда-нибудь обязательно решатся. И решение это будет платными парковками. Спасибо большое. У нас нет запретных тем. Это программа «Красная кнопка». Увидимся через неделю. Всего доброго.